Останнім часом, все ж таки, певні кроки в цьому напрямі суттєві кроки, інституційні кроки зроблені. Я маю на увазі і закон, який має забезпечити боротьбу з корупцією саме в державному апараті, в системі державного управління, який значною мірою відповідає європейським стандартам. Але, на мій погляд, варто було б найближчим часом провести певний аудит, як цей закон виконується. Тому що тут, думаю, виникає багато проблем, наскільки він відповідає нашим практикам, нашим традиціям, особливо коли йдеться про нижні ланки системи державного управління. Але так чи інакше, це вже крок вперед з точки зору інституціалізації боротьби з корупцією. Ми бачимо і більше кримінальних справ в цій сфері, проте ситуація залишається достатньо складною, оскільки корупція за останні роки набула просто тотального системного характеру, і подолати її за один рік або за декілька років неможливо. Тут звичайно потрібна політична воля. Але також тут треба використовувати інструменти боротьби з корупцією не тільки проти чужих, але й проти проти своїх. Наприклад, от зараз лише буде розглядатися законопроект про спрощення і оптимізацію надання систем адміністративних послуг. Я думаю, що це дуже важливий напрям і адміністративної реформи, і в той же час скорочення корупціогенних ризиків. І тому в цьому напрямі треба робити наступні кроки. никто ничего нового не придумал с точки зрения борьбы с коррупцией. Прежде всего, как одно из самых эффективных средств, это дорегуляция бизнеса. Похоже, правительство делает достаточно серьезные попытки, связанные с дорегулированием бизнеса. Почему? Потому что минимизация отношений бюрократов и с представителями бизнеса как раз и дает возможность убрать вот эту цепочку, в которой можно было бы использовать любые коррупционные схемы это важный момент но к сожалению это недостаточный момент есть еще много чего надо сделать например с точки зрения судебной системы независимости судебной системы верховенство права это тоже важные моменты которые помогают в борьбе с коррупцией важные моменты связанные с борьбой с коррупцией это транспарентность открытость да здесь делаются подвижки мы видим их но они я бы сказал еще не такие активные это первое. И второе, это тоже правда, что есть какой-то определенный временной лаг. По сравнению с тем, когда принято решение до того, пока оно внедрилось в практику хозяйства, поэтому, в общем-то, и понятно, что это происходит. И тоже правда, что, как правило, во всех странах, которые боролись с коррупцией, как правило, всегда был конфликт между центральным уровнем власти и местными властями. И то, что представляет себе центральная власть, уже должно было быть сделано часто может тормозиться местным уровнем. Теми же местными чиновниками, которые, естественно, не хотели бы выпустить из своих рук какие-то такие рычаги неформального влияния на бизнес, а, соответственно, создание поля для своей собственной коррупции. Поэтому с этой точки зрения, конечно, реформы, связанные с антикоррупционной борьбой, в том числе и в Украине, не пробуксовывают. Рецепт для борьбы с коррупцией для Украины — это прежде всего повышение транспарентности любых действий власти, это верховенство Права, это судебная реформа, которая может тоже стать гарантией того, что будет снижен уровень коррупции. И это тоже важный момент это дорегуляция экономики, это тоже важный момент, связанный с реформой государственного управления. То есть исключение любых контактов, прямых контактов бизнеса с властью замена массы э, бизнес-процедур, которые есть, которые надо решать в личном общении, через интернет, через просто переписку, это первый шаг на пути того, чтобы побороть коррупцию в стране.